Голгофа, старый крест и кровь ручьем. Рыдание неба в те мгновения, ребро Спасителя, пробитое копьем. Людей грехи, невыносимые мучения, вся наша боль и грязь сердец, все в этом миг над Господом застыло. Смотрел с престола с жалостью Отец на жемчуг среди терниев уныло. Помочь хотел Бог людям и страдал, терпел, любовью взгляд свой наполняя, нам счастье вечное он подарить мечтал, своею кровью грязь сердец смывая. И нежный взгляд был устремлен в века на души тех, что жертву оценили, чьи слезы проливались, как река, в крови Христа одежды убелили. Он видел также тех, кто так презренно души Христовой подвиг попирал, пренебрегал любовью драгоценной, но все равно любил их и прощал. Они в глазах Господних оказались дороже жизни собственной Его, и в каждой капле крови отражались слова «Люблю тебя, дитя, сильней всего». Смотрю ввысь на Голгофу, осуждая тех, от кого текла Христова кровь струей, не думая о том, что, согрешая, вбиваю гвоздь я собственной рукой. Когда Господню жертву забываем, не хотим простить людям вину их, но вспомним, что мы часто так бываем, поступками похожие на них. Бог учит нас, чтоб не были жестоки, прощали точно так, как Он прощал, ведь лишь любви закон весь и пророки все претерпел Христос, пример нам дал. Я жил здесь на земле, прошепчет Он, прошел, дитя, житейскую пучину, и боль, и счастье, все пролетит, как сон. Но знай, никогда тебя я не покину, я буду ждать, когда вернешься ты домой, в чертоги неба, где нет боли, горя, лишь твердо помни, я всегда с тобой, и не покину жизнь в злобном море. Ведь, умирая на Голгофском том кресте, принял всю твою боль и все мучения, желая дать покой и мир тебе, жизнь подарить с избытком и прощение. Твои грехи остались все на мне, твою болезнь и горе моя кровь омыла, прощение даю взамен тебе, чтоб от греха свои одежды убелила, чтоб ты любила так, как я люблю, чтоб ты прощала так, как я прощаю, я вместо наказания жизнь даю, и в небе встретиться с тобой мечтаю. Живи не для себя, а для людей. Хоть не получишь ты от них награды, в тяжелые минуты приходи ко мне скорей. Я помогу тебе пройти сквозь все преграды. Аминь.